наша новая помпа. Сейчас мы ее поставим. Это еще лет какие не носила. Но там лежит очень долго. Вот. Помпу вообще не слышно. Всем привет! У нас снова проблема со стиральной машиной. Она загудела еще громче, чем она гудела в тот раз, когда мы меняли пресс-остат. Вот, и загудела она снизу, поэтому я залез в интернет-магазин. Сначала поискал на Яндексе, потом нашел специализированный магазин, в котором эти штуки продаются, в котором можно проконсультироваться про совместимость. Заказал, и вот. Теперь давайте расскажу, что я купил и почему. Вот это вот старая моя помпа, которую я снял. На самом деле она, обратите внимание, состоит из двух штук. То есть у нее справа и слева стоят моторчики. Какой из них зажужжал? Фиг его знает, не угадаешь. Поэтому, когда я созванивался с фирмой продавцом, они спросили: вы знаете, какая у вас не работает? Я говорю: не знаю. Они говорят: поменяйте тогда обе, потому что стоит не намного дороже. Потому что вот одна помпа вот такая, одна просто моторчик без корпуса, без второй помпы стоит 1500. А вот этот комплект типа оригинальный, написано было, конечно, что оригинальный, но я сомневаюсь. Но все равно в любом случае он как оригинальный весь полностью блок стоит 2500. Вот, поэтому имело смысл взять сразу две и не париться, потому что в любом случае, если одна из помп вышла из строя, то надо полагать, что второй ресурс примерно где-то там же, поэтому и поменял сразу две, потому что даже это в любом случае получилось дешевле, чем покупать просто два отдельных моторчика. Поэтому имейте в виду, что есть варианты, когда вы можете купить за 2500 вот такую штуковину, полностью блок, который просто вытащили и засунули. Не откручивать ничего не нужно, вот герметичные вещи вот эти, где помпа стоит. Не подключать ничего, колхозить не нужно. Вот. Но вообще, как бы, если что, имейте в виду, что у него два раздельных контакта вовнутрь. То, что как раз вот эти помпы совместимые, которые продаются, то есть у них есть отличия. То есть у них есть один как бы совместный контакт вовнутрь, два раздельных контакта вовнутрь, контакты есть выходящие в эту сторону. Вот, вам нужна вот такая, если что, для этой стиральной машины, два раздельных контакта вовнутрь. И оба такие. Поэтому имейте в виду, что если вы вдруг покупаете отдельный моторчик, что вам надо вот такую взять. Итак, для начала нам надо слить воду, отключить его от всех розеток и от подачи воды. Теперь открываем сам фильтр. Еще нужно чуть-чуть течет, чтобы потом во время замены не намораться, да. Но фильтр практически чистый, ладно. Собственно говоря, мы получили доступ к помпе. Сейчас ее здесь отвернем. Вот, отцепим от шлангов и
И будет нам счастье. Так, вытаскиваем. И здесь вот можно получить доступ, получается, к верхнему шлангу. Здесь пальцами. Пальцами хорошо сжимается, да. Так, сняли. Первый шланг освободили. Второй шланг. Верхний сняли. Есть. Отцепите разъем. Есть. И задний. Так. Так, освободили. Вот она, наша старая помпа. И вот наша новая помпа. Сейчас мы ее поставим. Сборка в обратной последовательности. В принципе, ничего страшного, сложного. Ничего себе. Что это интересно такое? Танюш, посмотри, это не может быть какой-нибудь косточкой отливчика? Да. А, это косточка отливчика. Я думал, там так и думал. Я еще думаю, как ее туда захерачить обратно? Это еще я такие не носила. Ну там лежит очень долго. О, нашлась косточка отливчика. Так. А, она в дырку, наверное. Может, это из-за нее Че? все произошло? Нет, судя по тому, что она там 1000 лет лежала. Вряд ли. Первый хомут стоит. Где маленький, который неудобный. Сейчас мы его тоже. Засунем. Так. Так, наживили, чтобы на месте стоял. И этот наживили. Так. Еще чуть-чуть пониже. Угу. Стоит. А этот я пальцами тогда сделал, да? Угу. Вот теперь все. Хомуты все стоят. Питание подключаем. Стенку на место. И собираем обратно. Так.
ставим все на место. Собственно говоря, вот замена помпы. В общей сложности, если бы с камерой не париться, заняло бы максимум 10 минут. Все нормально. Ислам просто по-другому вел. Первое время надо будет поконтролировать ее на момент утечек, потому что там перезажатые сейчас хомуты заново. Непонятно, хорошо зажалось или не очень. Ну, должно быть нормально все. Вот она в этот момент уже жужжала. Вода вроде не течет снизу. Сухо. Вот когда мы в первый раз меняли, звук был отсюда, а вот сейчас мы меняем, потому что звук жужжало вот где-то здесь. Соответственно, вывод был то, что это помпа. И, скорее всего, правильный был вывод. Помпу вообще не слышно. Никаких звуков нет. Он в этот момент жужжал вообще очень громко. Я вот тут немножко подумал, решил, что вот еще надо вот такой момент сказать. Вот у этой помпы на самом деле два насоса, да? Один из насосов отвечает за циркуляцию, второй отвечает за слив. Поэтому, когда у вас жужжит просто в процессе стирки, то это у вас циркуляционный насос. Вот этот. Так, фокусируемся. Если у вас жужжит исключительно в процессе слива, то вам нужен тогда, получается, вот этот насос. Они вообще абсолютно одинаковые, да. Просто имейте в виду, что вам нужен либо этот, либо вот этот насос. И чисто гипотетически, да, скорее всего, если у вас вот машинка только что зажужжала, скорее всего, одна из помп, то есть, может быть, имеет смысл купить за 1500 рублей и не париться. Если у вас непонятно, как это происходит, то есть он жужжит как будто бы всегда, то в этой ситуации просто берете либо вот такой блок, либо два насоса BPX 2112 30-ваттные. Собственно говоря, так. На этом у меня все. Помпа сейчас уже, та, которую поменял, поставил, уже работает где-то полчаса. Уже первый слив сделала, вопросов с ней нету никаких. Так что, если у вас уже стиральная машина, вот вам вариант. Меняете вот этот блок, 2500 рублей, даже вам мастер не нужен. Просто немножко наклонить стиральную машину, снять переднюю крышку, открутить помпу, закрутить новую и все. На этом все. Всем удачи, всем пока.